если в деревне вот такое время, люди уже, чай пьют, дома сидят, и, может, телевизор смотреть, а здесь люди придут с работы, они домой сейчас идут. Джакарта, друзья, вот, знаете, я Авалмалай. Конечно, город это уже хорошо, деревня тоже хорошо. Там есть, как говорит по-русски, преимущества. Город, и в городе есть, и в деревне есть.